Он ограбил банк, он провел 14 лет в тюрьме, и все же он был избран президентом. Президент, который жертвовал на благотворительность почти всю свою президентскую зарплату, что делало его самым бедным президентом в мире. Итак, кто уже догадался, о каком президенте идет речь? Эта страна никогда не была так популярна, как до их 40-го президента. Да, это Хосе Мухика, президент Уругвая. Из ежемесячной зарплаты, эквивалентной 12,5 тысяч долларов США, он оставлял себе всего лишь $1250. При этом говоря: «Мне вполне хватает этих денег». Должно хватать, так как доходы многих уругвайцев намного ниже. У данного президента нет причин иметь охрану. Он может спокойно ходить по улицам один, или же просто зайти в бар и покушать. Он со своей женой могли позволить себе президентский дворец, но они жили в сельском доме у себя на ферме в Монтевидео, как раз таки вот в этом доме. Самой большой покупкой Мухики стала его машина Volkswagen Жук 1987 года стоимостью $1945. В 2014 году за эту машину ему предложили $1 миллион, но он отказался. В 2018 году он отказался от пенсии, считая эти деньги излишеством. Пример Мухики показывает, что иногда мы выбираем нужных людей в президенты, и что президент действительно может служить народу, а не народ президенту.